Чё за сделка нахуй? Майки, блядь, опять они за свою... Эта сделка просто имба! Филя, они тебя боятся? Я сидел дома и пилил видосы по этой хуйне до 6 утра. Я никогда не был на стороне потребителя! Просто разъебали! Я в шоке. Он меня уничтожил. Еще нет геймпаса. Сейчас мы это исправим. Фил Спенсер, что ты творишь нахуй? Это Рофлс.